Лада Веста, скрип задних тормозов. Диагностируем с помощью данного приспособления. То есть здесь скрип есть с правой стороны, а с левой нету скрипа. Значит, разбираем правую сторону. Откручиваем колесо. Снимаем колпак. Головкой на 30 отворачиваем гайку ступицы заднего колеса. Снимаем задний тормозной барабан. И снимаем вот эти вот зажимы. Смазываем вот эти вот места литолом или другой смазкой наподобие. Здесь, потом вот здесь вот и также внизу третья часть. То есть в трех местах: здесь, здесь, здесь и также с другой стороны. Здесь, здесь и здесь. То есть в трех местах. Вот видно, как терлась колодка вверху, также сбоку. Ржавые места. Также внизу то же самое. Смазали вот здесь вот и вот здесь вот. Зайдите там, блин. Все. ВД-30. Пружинки. Механизм натяжения. С той стороны механизм. Пружину и нижнюю пружину. И вот эти вот места. На всякий случай, дабы исключить посторонний скрип. Ставим на место скобу. Одну и вторую. Одну скобу и вторую. Все. И собираем барабан на место. Устанавливаем. Ставим барабан на место. И устанавливаем гайку. Моментом 175 ньютонов. Смазываем резьбу фиксатором резьбы. Устанавливаем новую гайку или старую на фиксатор резьбы и заворачиваем головкой на 30. Устанавливаем 175 ньютонов момента, головка на 30. И затягиваем до щелчка. Все, скрипа нету. Видим, что включаются задние стопори. Скрипа нету. Значит, сделали все правильно.